Контроллер заряда получается шоколадка 12-вольтового генератора. Вот стенд, вот это блок управления полностью. Как он работает? Вот получается, якобы вот, например, ветер, либо вот генератор, он вращает. Вот это сам генератор. Вот лампочка цене. Обороты шум сумасшедшие поднялись. Обратно вешаю. Все, начинается контроль оборотов. А это сама крутилка. Вот она где-то здесь. Вот указано. Вот это сама шоколадка управления получается генератором 12 вольт. Вот его потребление. То есть получается, если вот здесь получается отсоединить, то будет 13,6 вольт. 13,6 вольт. А если подсоединить, то будет 14,5. То есть либо зимний период, либо летний. Вот. Вот это получается транзисторы указаны, да? Они уже давно сгорели от неправильного включения. Я уже другие припаял. Этот тоже сгорел. Я вообще с какой-то машины снял нерабочий. Скопировал ее, восстановил. Привел в порядок. Регулятор оборотов. Вот получается. Крутишь. И регулируется. Крутилку только надо нормальную сделать. Либо купить. Вот поднялись обороты. Это просто противодействие. А так полностью он разработанный. Можно применять, когда ветра нету, то он стоит. Как ветер появился, сразу кручение появилось. Шоколадка включается и начинает работать.